Всем привет! Сегодня среда, и мы на даче. У нас обалденная погода, у нас один день лета, за который надо успеть, не знаю, насладиться солнышком. Хотя бы, да, для начала. Работать сегодня сильно много не будем. Я пришла с сыном вдвоем, с маленьким, так что главная наша задача – это отнести ветки для костра в центр дачного сообщества. Там уже я посмотрела, мы когда сюда ехали, заехала туда, посмотрела, там уже такой шалашик сложенный, будет огромный пасхальный костер. Мы не будем участвовать в этом всем действии, но ветки с удовольствием отнесем, чтобы тоже они там их сожгли. Это самое главное, что нужно сегодня сделать. Дальше я посажу картошку. Сажать буду ведра, да, как я и говорила. Я знаю, что, возможно, она не вырастет, да, мне написали, что будет в ведрах одна ботва. Это не страшно, я хочу попробовать. Получится хорошо, классно, у нас будет картошка. Не получится, что я теряю? 6 картошинок? Ничего вообще страшного, я обещаю себе и вам, что расстраиваться я не буду, если они не вырастут. Самое главное, что их не съест медведка. Картошки наши. Ну, я надеюсь, по крайней мере, да, что все получится, что они вырастут. Так, мы посадили сирень, сейчас я тоже вам ее покажу. Смотрите, вот мы тут посадили сирень, это белая, которую дала мне знакомая, да, тоже с нашего сообщества. Она сама не уверена, что она белая. Да, решили мы посадить ее между компостом и папоротником. Всем спасибо, кто советовал, кто говорил, да. Почему не стали сажать между папоротником и огородом? Потому что если она разрастется в большой куст, будет давать тень и на огород, и соседу. Он там тоже сажает все, и будет нехорошо. Ну и для соседа тоже нехорошо, да, неприятно, и нам. А здесь она никому не мешает. Какой бы она ни разрослась, будет замечательно. И здесь как раз рядом у нас фиолетовая сирень, и ее в этом году будет много. Прям много-много. Смотрите, какое количество. Смотрите, очень-очень много вот этих вот всех фиолетовеньких штучек, которые будут потом цветочками. Будет очень красиво, по крайней мере, как обычно, я на это надеюсь. Малинка зеленеет. И хотела показать лучок, да, смотрите, какой он уже вырос, зеленый, да, который я вот тут в магазине посадила. В этом году обязательно тоже купим еще, воспользуемся и потом досажу рядышком. Классный пучочек, сегодня мы срежем на крошку. Мы купили лучок, такой же, как в прошлом году, будем его сажать и на зеленый, и на головки. И на прошлой неделе я ходила в обе, ну, посмотреть, да, что там, как получается этот лук по 1 евро 39 центов. Но я тогда не стала его брать, думаю, потом уже с мужем, когда пойдем, возьмем. И мы вчера съездили, и оказывается, на них скидка за 69 центов я купила. Это даже дешевле, чем в прошлом году. И в субботу мы посадим. Мы собираемся прийти сюда в субботу, да, поделать дела, прокультивировать еще раз огород, муж обязательно хочет перед посадкой, и тогда уже посадим лук. И тогда же погрилим, и, не знаю, что-нибудь еще интересное сделаем. Батут установим, да, мы же купили батут, покажу вам обязательно тоже и сам батут, и когда его надуем, когда его опробует Маркус. А пока солнышко. Я забыла дома кепку, это нехорошо, поэтому мне придется все равно не сильно много быть на солнышке. Потому что, да, если мне голову напечет, будет нехорошо. Поэтому мы немножко сейчас поделаем дела, немножко отдохнем, и потом все равно пойдем домой, потому что нужно еще в магазин съездить. Видео с закупками тоже у меня есть на канале, если кому интересно, если вдруг вы забыли. Смотрите, вот такой огромной кучи здесь уже наложили, сформировали. Мне, кстати, интересно, я не знаю, кто это формировал. Сейчас буду стараться вон туда наверх свои вот эти веточки сложить. В общем, вот такой будет огромный костер на центре. Ну, праздник, да, тут все они будут кушать, выпивать. Будет, может, даже весело. Помощник мой главный бегает. А я сейчас, да, вот сюда, здесь вот место хорошее, буду складывать. Хорошо, что я большого роста. Вот сюда сложила ветки. Смотрите, эта куча, она с меня ростом. Ну, в смысле, выше меня ростом. 2 метра, больше даже. Мы еще дважды сходили туда, отнесли ветки. Отнесли вот первую тележку, да, и потом еще у нас за домом были ветки и корни еще от нашего дикого винограда. Мы их тоже отнесли, все туда сложили, классно. Теперь у нас меньше веток, меньше мусора, и там будет большой костер, так что это здорово. Картошку посадила, сейчас тоже покажу. Вот смотрите, сюда поставила, пока сюда, потом, когда прокультивируем огород, переставлю туда. 6 ведерок поставила специально на досочки, чтобы еще было расстояние от земли.
Это я, как слышала, лучше помогает от медведок, потому что маленькие медведки могут заползти даже в проделанные внизу в ведрах отверстия. Не говоря уже о том, что полностью отрезать от них дно, это тогда бесполезно. Медведки все равно залазят и все съедают. В прошлом году мы опять же на себе проверили. Надеюсь, вырастет. Полила, удобрять пока не буду. Я думаю, в субботу придем, тогда удобрю. Полила еще тюльпанчики. В этом году опять их много. Не знаю, раскроются, не раскроются, как будут выглядеть. Посмотрим. Один такой красивенький уже. Остальные, не знаю, ну, бутоны есть, а там как получится. Все, солнышком насладились, дела сделали. Сейчас срежу лучок на окрошку и пойду домой. Теперь придем мы сюда в субботу. Сегодня уже холодно, сегодня уже в куртках. Все, денечек лета у нас пробежал. Но, тем не менее, мы, как и планировали, мы пришли, мы поделали дела, мы погрилили. В первую очередь, конечно же, как и хотели, муж снова сделал у нас порядок на огороде, прокультивировал и решили, что еще раз все-таки сделаем, наверное, на следующей неделе. Покосил муж тоже газон, потому что он сильно вырос после всех дождей, после всего. Тюльпанчики, да, я хотела тюльпанчики показать. Они тоже подросли. Распустились еще 3 красивульчики. И лилии выросли. Ну, как выросли, вылезли, да? Смотрите, раз. К сожалению, да, я понимаю, что они в траве, что это надо было убрать, но сегодня уже не убрали. Может быть, завтра, я думаю, придем, да, доделаем. Сегодня уже уходим домой. 2, 3. Там дальше 4, 5, 6. Вроде бы так. Ну, конечно же, да, батут. Мы надули батут. Классный, он здоровский. Кто не смотрел, да, видео с закупкой, мы купили его в Lidl за 40 евро. Классный. Вот этого цвета все разобрали, остались только розовые. Маркус прыгал, до 50 килограмм можно. Высота у него 1,80 м, включая вот эту вот часть. С мячиком игрались с колечками. В общем, здорово, классная штука. Прям нам очень понравилось. На костер, который у нас был пасхальный в сообществе, мы не ходили. Я хотела, и детям было интересно, но пошел дождь, и поскольку у нас сейчас насморк у Маркуса, он простывший, и не вариант было идти вообще. Они, я так думаю, немножко чуть попозже перенесли, все-таки подождали, пока дождь прошел, потому что дождь был сильный. Но у меня есть для вас фотографии с этого костра. В принципе, не страшно, я думаю, мы еще сходим, еще будет у нас возможность и время для этого. Насос муж тоже подключил, так что все теперь можно поливать, сажать уже без проблем. Я думаю, минуса ночью уже не будет, может быть, еще сегодня. И, в принципе, все. Конечно, хочется уже надеяться на теплые деньки, чтобы они были постоянно, а то так постоянно нас кормят по прогноз погоды завтраками, что через неделю будет тепло, а через неделю снова холодно. Я говорю, то вот да, мы походили в маечках, теперь опять в куртке оделись. Неизвестно, когда уже установится действительно стабильное тепло. Спасибо вам за просмотр. Пошла я домой. Желаю вам всего хорошего, светлого праздника. Пока-пока.